Здравствуйте! Сегодня в нашей программе мы расскажем вам о новых штрафах и наказаниях за нарушение правил дорожного движения. Также мы поговорим о новом порядке таможенного оформления и учета автотранспортных средств. А в рубрике «Гость за рулем» у нас Артур Лакарба. Мы вместе совершили поездку по новой объездной дороге в Гагре. Лишать на 5 лет. Сколько должен сидеть в тюрьме пьяный водитель? Новые законы вступили в силу. Защитят ли они нас от пьяных за рулем? Депутаты вышли на дорогу с сотрудниками госавтоинспекции. В марте вступил в силу новый закон, ужесточающий штрафы и наказания за нарушение правил дорожного движения. Теперь нарушителям придется платить крупные штрафы. Чтобы увидеть, как воплощается закон на практике и привлечь к этому внимание общественности, был проведен совместный рейд сотрудников автоинспекции МВД, прокуратуры и депутатов парламента. Нарушений, как всегда, хватает. Это нетрезвые водители, отсутствие документов, удостоверяющих право управления, запрещенная тонировка. В ходе этой работы было изъято несколько водительских удостоверений, растонировано несколько машин, составлены протоколы. Отныне передача управления транспортным средством несовершеннолетним обойдется владельцу в 15 тысяч рублей. Значительно выросли штрафы за превышение скорости, пересечение сплошной, за проезд на запрещающий сигнал светофора, нарушение проезда на пешеходном переходе. За эти и другие виды нарушений предусматривается штраф от 50 до 100 минимальных размеров оплаты труда. Необходимость внесения данных поправок вызвана сложившейся критической ситуацией на дорогах. С 2008 по 2013 зафиксировано свыше 1500 дорожно-транспортных происшествий, в которых погибло свыше 300 человек. Более 700 получили увечья различной степени тяжести. Цель вот этого всего законопроекта – укрепить в сознании водителей неотвратимость наказаний и создать предпосылки для снижения количества дорожно-транспортных происшествий. Значит, законом предусматриваются более жесткие санкции за такие виды нарушений правил дорожного движения, как превышение скорости, управление в состоянии опьянения, передача управления транспортным средством лицу, не достигшему совершеннолетнего возраста. Значит, законом предусматривается совершенно новая редакция 119 статьи, это управление в состоянии опьянения, за которую предусмотрены, значит, санкции в размере 200 МРОТ, то есть 12 тысяч рублей. Неуплата штрафа в 30-дневный срок влечет лишение права управления транспортным средством на срок до 1 года. Повторно в течение года управление в состоянии опьянения влечет лишение права сроком на 3 года. Значит, если лицо управляет транспортным средством и ранее оно было лишено управления транспортным средством, либо не имеет права управления транспортным средством, санкция предусматривает арест до 15 суток. Повторно в течение года управление транспортным средством без права управления, либо лишенное управления, влечет арест до 30 суток и увеличение срока лишения прав до 5 лет. Также законопроектом предусмотрены право использования в работе Государственной автомобильной инспекции специальных средств фото-видеофиксации, которые вступят в силу с 1 июля 2013 года. Право изъятия водительского удостоверения в обеспечение уплаты штрафов, которые также вступят с 1 июля 2013 года. И в этот же срок вступает в силу право сотрудников автомобильной инспекции задержания транспортного средства в случае нарушения правил дорожного движения, помещения его на специализированную стоянку до устранения причин задержания. За пользование сотовым телефоном во время движения установлен штраф в размере 600 рублей. Ужесточены также санкции за вождение автомобиля без госномерных знаков или же с подложными номерами. По соглашению с работниками парламента, общественность, все вышли на дорогу, чтобы улучшить безопасность дорожного движения. И поэтому мы ужесточаем работу. У нас идет повседневная работа. Я думаю, что мы наведем порядок. Неоднократно в нашу сторону от населения мы слышим нарекания о том, что есть так называемые неприкасаемые машины, которые вопреки действующему законодательству ездят и с тонировкой, и без номеров. Вот. Чтобы обнажить эту ситуацию, мы попросили на сегодняшний день с нами поработать депутатов парламента,
и представителей прокуратуры, представителей общественности, журналистов, чтобы они реально на месте убедились, как это происходит, кто нам не подчиняется, если до такого доходит. Депутаты парламента на личном примере показали, что закон един для всех. Проверке был подвергнут и служебный автомобиль, принадлежащий Народному собранию. Абхазский законодатель, абхазский депутат свою часть общей такой работы, выполнил. Сейчас дело за сотрудниками госавтоинспекции. Мы очень надеемся и очень рассчитываем на то, что принятые поправки в Кодекс об административных правонарушениях будут работать для всех участников дорожного движения, вне зависимости от чинов, от родственных связей и так далее. То есть каждый, кто выезжает на своей машине в город, должен понимать, что он будет наказан, если не соответствует тем или иным правилам и требованиям Кодекса об административных правонарушениях. Очень важна неотвратимость наказания. Водитель должен понимать, сел за руль пьяным, надолго усложнил свою жизнь. Если не наказать первый раз, второй раз это может стоить чьей-то жизни. Депутаты осознанно ужесточили закон, ведь ситуация на дорогах требует решительных и незамедлительных мер. Главное, чтобы строгие законы не компенсировались необязательностью исполнения. Это теперь зависит от сотрудников госавтоинспекции, а также судов, которые будут принимать решения о наказании за наиболее грубые нарушения, приняв во внимание отягчающие и смягчающие обстоятельства. Слабыми звеньями в этой цепи остаются низкие зарплаты вышеназванных сотрудников. А наша зарплата какая была? Базовая зарплата, она не была повышена. А все выступают, говорят, что тоже мы всем повысили. Как повысили? Если инспектор получает 5100 рублей, как повысили? С другой стороны, низкие доходы граждан, с которых нелегко будет выбивать высокие штрафы. Мировая практика свидетельствует, наиболее эффективным по части неотвратимости наказания исключающий фактор коррупции является правильно выстроенная система видеофиксации нарушений. С середины лета в Абхазии появится возможность на вполне законной основе устанавливать на наиболее сложных участках дорог камеры для фиксации нарушений. Копии протоколов о нарушениях правил дорожного движения, зафиксированных спецустройством, будут направляться водителю. Что ж, время покажет, как будет работать новый закон. И вы, телезрители, это сможете увидеть в наших передачах. Может, ты наконец прекратишь на него смотреть? А что, камень треснет? О, нет, я приплатил, чтобы дали не бьющийся. Не сомневаюсь. Да выключи ты его. Сейчас только прочту и выключу. Выключай. Это сработает. Выключаю. Автомобильный транспорт играет важную роль в транспортной системе страны и ее экономике. На его долю приходится значительная часть всех грузовых и пассажирских перевозок. Большое количество авто принадлежат гражданам и обслуживают их в быту. Нет практически сферы деятельности, в которой не использовался бы автотранспорт. Людям с каждым днем требуется все больше автомобилей для решения различных хозяйственных задач. Автотранспорт тянет за собой многие другие сферы. Это рынок запчастей, автосервисы, автосалоны, автозаправки и масса других предприятий, тем самым обеспечивая большую занятость населения. В Абхазии постепенно сформировался некий автомобильный рынок. К нам автотранспорт завозится из различных стран, и от порядка таможенной процедуры оформления зависят количество, качество и цены на ввозимые в Абхазию автомобили. С 1 января текущего года вступил новый порядок таможенного оформления и учета автотранспортных средств, временно ввозимых на территорию Республики Абхазия. Какие изменения определяет новый порядок, нам рассказал начальник организационно-инспекционного отдела Государственного таможенного комитета Ушан Гиквициня. Данный порядок определяет упрощенную процедуру таможенного оформления автотранспортных средств, зарегистрированных в иностранных государствах и ввозимых в Республику Абхазия иностранными лицами. В соответствии с этим порядком легковые автотранспортные средства, состоящие на учете в странах дальнего зарубежья, при пересечении государственной границы Республики Абхазия помещаются под таможенный режим временного ввоза сроком до 2 месяцев с возможностью продления его до 1 года. По истечении срока временного ввоза транспортное средство должно быть вывезено с таможенной территории Республики Абхазия, либо помещено под режим выпуска для свободного обращения. Распространяется на все страны,
кроме Российской Федерации. В силу того, что у нас основной туристический поток идет с Российской Федерации, и очень много транспортных средств ввозится с госномерами Российской Федерации, и они в основном ввозятся не для коммерческой цели, а используются непосредственно гражданами, которые являются владельцами их. Применение этой процедуры имеет ряд положительных моментов. К ним можно отнести в первую очередь это возможность ведения полного учета таких автотранспортных средств, которые зарегистрированы на территориях иностранных государств. Помимо этого создается база и лиц иностранных, осуществляющих такого рода деятельность, которые в дальнейшем, некоторые из них и осуществляют коммерческую деятельность на территории Республики Абхазия. Учет их до введения этого порядка был невозможен. На сегодняшний момент мы имеем полные данные о всех лицах, которые везли автотранспортные средства. Ведется электронная база, и на бумажных носителях, и в электронной базе все эти данные есть у нас. Перевозчики, перегонщики, так называемые, при ввозе на территорию Российской Федерации из третьих стран, им необходимо уплатить депозит в размере таможенных платежей на данную категорию автотранспортных средств по ставкам, как если машина выпускалась в режиме выпуска для свободного обращения. Чтобы не вносить депозит, машина приезжает в Абхазию не снятой с учета. Сотрудники таможенных органов выписывают удостоверение временного ввоза транспортного средства на посту ПСОУ. Срок временного ввоза непосредственно в пункте пропуска до 2 месяцев, с возможностью продления его до 1 года уже внутри территории в городе Сухум. Данная процедура совершенно бесплатная и не несет никакую нагрузку ни для предпринимателей, ни для конечных покупателей, которые являются в основной своей части гражданами Республики Абхазия. В случае, если лицо намеревается передать права собственности либо продать, оно должно явиться в Государственный таможенный комитет и написать заявление о намерении передать автотранспортное средство в собственность с указанием непосредственно гражданина Абхазии, в чью собственность он намеревается передать. После этого он снимает с учета автотранспортное средство вместе его прежней регистрации, направляет документы покупателю, и в дальнейшем уже покупатель осуществляет таможенное оформление. Для продолжения такой коммерческой деятельности на территории республики иностранным гражданам необходимо будет зарегистрироваться в Республике Абхазия в качестве индивидуального предпринимателя, либо в ином статусе, и встать на налоговый учет. Помимо такого способа перевозки, есть и способ перевозки автовозовыми, что в принципе намного дешевле, нежели пользоваться услугами непосредственно вот этих вот перегонщиков. При перевозке автовозами машины уже сняты с учета в местах их прежней регистрации, и внесение на депозит денежных средств не требуется. Заполняется ТИР-карнет на автовоз, и право пересечения международных перевозок, и этот автовоз уже без проблем пересекает, и все машины, которые следуют на этом автовозе, уже выпускаются для свободного обращения на территории Абхазии. У нас есть несколько юридических лиц, которые осуществляют деятельность здесь по продаже автотранспортных средств. Они зарегистрированы многие на территории Сухума. Эти автовозы следуют непосредственно на склад получателя, и здесь уже на месте осуществляется таможенное оформление. В случаях, если физическое лицо непосредственно само пересекает границу, не пользуясь автовозом, платежи уплачиваются в пункте пропуска ПСОУ. Перед принятием решения о введении данного порядка Государственным таможенным комитетом была проделана большая аналитическая работа по изучению динамики ввоза автотранспортных средств как контейнерами, так и автовозами, так называемыми, с целью недопущения снижения количества ввозимых транспортных средств и оформляемых в режиме выпуска для свободного обращения. Значит, итоги, вот мы уже 3-й месяц этот порядок, как вступил в силу, показывает динамику, что значительно увеличились перевозки именно автовозами, что позволяет проводить более
достоверный таможенный контроль. Цены не увеличатся, даже больше можно сказать, что перевозка автовозами намного менее затратно, нежели те средства, которые наши граждане, покупатели оплачивали так называемым перегонщикам. Пропала вероятность того, что лица иностранные, которые продали автотранспортные средства гражданам Абхазии, не пришлют сюда документы о снятии с учета, подтверждающих снятие с учета, и что не будут ущемлены права наших граждан в этой части. Сегодня в рубрике «Гость за рулем» человек, который не требует особого представления. Это автор и исполнитель, певец и композитор, заслуженный артист Абхазии Артур Лакарба. К тому же он водитель с большим стажем. Артур, сейчас мы планируем проехаться по объездной дороге города Гагры, где недавно она была отремонтирована. Были отремонтированы также тоннели. Как ты относишься к такому плану? С огромным удовольствием. Тем более, что последний раз я там проезжал 20 лет назад. Хотелось бы посмотреть, что сегодня изменилось. Ну что ж, поехали. Поехали. Артур, расскажи про машину, что это за машина, каким образом ты ее приобрел, как давно на ней ездишь? Ну, года 3 назад я ее приобрел у моего хорошего друга, ныне покойного. Он мне предложил эту машину купить. Вначале она для меня очень большой показалась. А он мне говорит: ты недельку поезди, если не понравится, верни. Ну вот я на недельку взял, и вот уже 3 года езжу. Это Линкольн Навигатор, правильно? Да. Объем какой ты говорил? 5,4. Ну, многие подумают, что она много кушает бензина. Насколько это правильно будет? Ну, в ее паспортных данных заявка, значит, 13 литров по трассе и 16 литров по городу. Ну, за эти годы, сколько я на ней езжу, она отвечает всем требованиям. А как внедорожник, она машина соответствует своему названию? Нет, это не внедорожник, здесь только монопривод. То есть не полноприводная машина? Нет. Корова, вот она на трассе. Ну, у нас как в Индии. Вот мы проехали уже несколько километров по объездной дороге. Как ты считаешь, оцени, насколько хорошо сделана дорога? Ну, вообще, современные абхазские дороги очень хорошие, мне нравятся. Я недавно выезжал в Россию, в Самару. Вот это плохое, вот это плохая дорога. То есть, если мы говорим о плохой дороге, то поверьте мне, что это скорее Россия, чем Абхазия. Абхазия очень даже, ну, по крайней мере, вот эти главные магистральные трассы, да, в смысле, Сухум-Псоу, очень хорошая дорога. Ну да, центральные трассы у нас, в принципе, уже по всей протяженности не отвечают, да, как говорится, современным требованиям. Ну, на периферии, конечно, немного нужно еще поработать, но, надеюсь, это в будущем будет. Да. Ты здесь говорил выше, что по этой дороге ездил более 20 лет назад, то есть это было еще до нашей войны. Да, до 92 года я выезжал в Сочи, тогда я только начинал ездить, мне было лет 20-22, не помню. Да, пользовался вот этой дорогой объездной. Ну, конечно, тоннели у меня, вот сейчас я вот подъезжаю к ним, у меня еще остались те впечатления об этих тоннелях. То есть что-то серое, темное, скользкое, грязное. Ну, надеюсь, что сейчас будет приятное впечатление. Хотелось бы, по крайней мере. В этом году Абхазия будет праздновать 20-летие Победы. С какими ты чувствами к этой дате подходишь? Как ты вспоминаешь войну? Ты ветеран войны. Что бы ты хотел вспомнить? Что ты вспоминаешь часто? Знаешь, как бы я ответил тебе, Роберт, войну, забыть, конечно, невозможно. Но хотелось бы, чтобы мы извлекли уроки из нашего прошлого. Хотелось, чтобы мы не допускали больше тех ошибок, которые приводят страну, народ
прежде всего к такому горю, к потере людей. Самое главное, что я хотел бы пожелать всем процветания, счастья, радости. И 20-летие Победы, еще раз я считаю, что это напоминание нам о прошлом. Тут еще символически, что, в принципе, первая победа именно, наверное, в Гагре произошла, вот, когда освободили Гагру, наверное, это первый шаг такой волны победы, то есть чувство победы. Да. Я помню этот день, конечно, я помню этот прилив счастья, что ли, уже появилась надежда на то, что есть шанс, мы победим, выстоим. Конечно, никто в этом не сомневался, но где-то далеко сидело, знаешь, были сомнения. А вот после Гагры как-то все воспряли духом, поверили в себя, и это был переломный, я считаю, момент в истории войны. Ну, до тоннеля еще осталось немного. Ну, я удивлен на самом деле, очень неожиданно, приятно. Туннель очень светлый, чистый, современный, мне понравился. И вообще мы проехали всю объездную как на одном дыхании. Никаких светофоров, никаких пробок. Замечательно. Всем рекомендую, пользуйтесь. Особенно, кто спешит на Псоу. Сейчас мы, наверное, развернемся возле колоннады и пройдемся уже по городу. Давай. Здесь также летом приезжают, когда гости останавливаются, фотографируются. И свадьбы. Свадьбы, да, тоже здесь. Да, излюбленное место. Артур, я хотел бы затронуть твое творчество. Хотел бы отметить, что я давно тебя не видел, скажем, на экране, не слышал давно тебя. С чем это связано? Не завязал ли, грубо говоря, ты с творчеством? Нет, я понял вопрос. Ни один человек не может завязать дышать. Я без музыки то же самое. Понятно. Кстати, ты не первый мне задаешь этот вопрос. Так получилось, что последние 15 лет я занимаюсь больше, наверное, уже продюсерской работой. То есть я помогаю в раскрутке молодым артистам, то есть записываю их, занимаюсь съемками клипов, много авторских программ, песен, передач телевизионных. Вот одна из таких Кабада, Редада, детская передача, которая была в эфире. У меня есть очень интересный проект, зовут ее Мана. Да, вот так вот мы решили назвать ее. Надеюсь, что она очень понравится зрителю, абхазскому зрителю. Как скоро мы можем услышать, увидеть ее? Я надеюсь, что, хотя планируем где-то уже, чтобы осенью все знали, то есть выйти уже в эфир, показать себя, материал, выпустить диски. Это популярная музыка какая-то? Да, конечно, я работаю с популярной музыкой. Есть и не только, но есть еще кое-какие проекты. Сейчас я записываю вокально-инструментальный ансамбль Гунда. Тоже интересно. Очень интересно, да. Вот это уже национальная музыка, национальные инструменты. Народное творчество. Да. Как ты считаешь, введенная в эксплуатацию, отремонтированная дорога Объездная, поможет ли разгрузить центр города, особенно летом, в курортный сезон? Конечно. Я больше чем уверен, что тех, кто спешит, скажем, из Сухума на Псоу, местное население, они будут пользоваться объездной дорогой, потому что это отдыхающие будут соблазняться красотой Гагры, заехать в нее, и они с удовольствием в пробках постоят. А если я говорю, допустим, про себя, то, конечно, я воспользуюсь объездной дорогой. Ну и, соответственно, грузовой транспорт. Я думаю, что обязуют ездить, пользоваться объездной дорогой, а это значительно должно сказаться на центральной части, то есть самой Гагры. Здесь пока нет указателя, направляющего на объездную дорогу. Установлен только знак объезда для грузовых автомобилей. Водитель, не знающий о существовании этой дороги, не задумываясь, поедет прямо через город. А что ты в машине слушаешь? Вообще включаешь ли какую-то радиостанцию свою любимую, свой любимый диск с какими-то исполнителями? Я практически ничего не слушаю, потому что в машине я нахожусь только тогда, когда выхожу из студии.
Я не слушаю музыку только когда сплю и еду за рулем. То есть это как бы ты отдыхаешь, скажем, да, такой перекур. Да, конечно. Вот у меня такой есть глоточек воздуха, чтобы отдохнули уши. Ну, если даже дорога дальняя, я включаю радио, но я слушаю не музыкальные программы, а больше информационные каналы. Кто-то есть у тебя из любимых исполнителей, ну, скажем, мирового масштаба? Может быть, российского, абхазского, еще какого-то Я понял исполнителя? Вопрос, конечно, да. Но у меня нет какого-то определенного исполнителя любимого, потому что я считаю, что в творчестве любого исполнителя мне нравится какое-то одно определенное произведение, 1, 2, 3. Мне по большому счету нравятся все. Но можно выделить, естественно, всю мою жизнь. Мне очень нравится Челентано, Игорь Тальков, Юрий Лоза мне нравился. А что нужно для местной эстрады, для молодых исполнителей проявить себя максимально? Наверное, все-таки трудно, несмотря на то, что да, есть различные конкурсы, различные шоу. Да, я считаю, что нужно делать все. Все, что сегодня делается, тоже хорошо. Главное не сидеть на одном месте. Просто надо любить свою родину, свой народ, свою культуру. Просто любить жизнь, любить всех. И это все, понимаешь, вот эта любовь, вот это состояние души, оно не приводит к творчеству. Нужно расширять эти все мероприятия и привлекать сюда звезд мировых, хотя бы как минимум российских. И это было бы неплохо. И все это даст хороший толчок, хороший старт. Ты, как мы уже сказали, водитель с большим стажем, давно уже ездишь по нашим дорогам и не только нашим. Вот что нужно изменить, чтобы стало меньше ДТП на наших дорогах, чтобы меньше гибло людей, гибло меньше молодежи? Что нужно изменить в этом направлении? Ну, мне кажется, надо начинать с ответственности самого человека, кто садится за руль, то есть водителя. Потому что сотрудники милиции, в принципе, они справляются со своей работой. Они работают и день, и ночь. У меня нет претензий к нашим сотрудникам. Это воспитание начинается с дома, понимаешь? Вот ребенок молодой садится за руль, у него же еще нет чувства ответственности. Ему его не привили. Он не понимает, что он едет и может сбить человека. Да, не только себя. Ладно, мы не говорим о нем. Это уже как бы его право, да, его жизнь. Но надо понимать, что если ты в ДТП остался жив, а если погиб другой человек, ну, да. С этим как жить? Элементарно. Должно быть на дорогах уважение между водителями. Культура вождения. И, конечно же, я, наверное, главный противник того, чтобы садиться за руль в выпившем состоянии. Артур, спасибо тебе за участие в нашей программе. А зрителям я хочу еще раз напомнить, что у нас в гостях был певец и композитор Артур Лагерба. Спасибо вашей передаче. Водители, будьте внимательны и взаимовежливы на дорогах. До свидания. На этом наша передача подошла к концу. Присылайте нам свое видео с ваших регистраторов на адрес авторивьера@gmail.com. До свидания. Будьте внимательны на дорогах.